Так, идем за опятами, за осенними опятами, которые по земле растут уже. Большой опенок. Шучу, это зонтик. Это зонтик. Еще не раскрыто. Пойдем искать дальше. Вот по мху, вот видно, да? Хорошо видно. Под мхом сидели. Ну, вообще, малыши. Только здесь только начинается. Надо искать где-то побольше. Начало. А знаете, вот уже резали. Вчера видно. Срезы не свежие. Кто-то уже постарался тут. Опята в черничнике. Вот они. Конкретно в черничнике сидят. Белые-белые такие. Симпатяги. В гордом одиночестве растут. Там еще один такой есть тоже. Гордый. Так, что-то тоже в гордом одиночестве. Опенок, это не опята, а опенок. А вот семья. Вот как положено опятам. Семьями. О, смотрите. Знаете, что это такое? Вот побольше. Вот. Это мох. Исландский или ирландский, я путаю постоянно. Он даже сразу так, как бы на земле валяется. О. Оп, видите, он растет так интересно очень. При простуде очень хорошо помогает. Почитайте, загуглите. Редкий, кстати, экземпляр, не часто где найдешь. Но здесь он много его. Вот молодой еще. Такая местность, вот обратите внимание, березы, да, березы, елки. Ну что, могу сказать, грибы сегодня очень трудовые, очень. Находишь так вот 1-2 гриба. Кучку. Вот, например, кучка, да? А в кучке 3 штучки. Вот так вот ищешь. О, вот еще. Вот один. Вот кучка, а в кучке 3 штучки. Вот такие грибочки сегодня. Очень трудовые. Даже встретил грибников. Они говорят, пришли сегодня лисичек постричь. Говорят, вот находим маленькие шапочки опят. Говорят, не ожидали. Не ожидали тут найти опята. То есть только начинается. О, вот еще. О, хорошая кучка. Хорошая, да? Большая в смысле. Ну, тут 6 штучек. 7 может. Еще. Вот так вот мы и собираем. Вот так вот, представьте себе. Ну, интересно. Один нашел, а рядом еще, а потом еще. Ну, интересно, азарт. Классический вариант под елочкой называется. Вот такие опять редкие, трудовые опята, но толстые.
Крупные, жирненькие такие, хорошенькие. А вот там спрятался. Вот, я что хочу показать вам. Смотрите. Вот, видно, да? Срезаю. Какие жердяи. Вон, жердяи-то какие. Какие, это ж как маленькие боровички такие. Хорошо в лесу. Красота. Вот по концовке бонус. Небольшой бонус. В траву переместились опятушки. Раньше тут их никогда не было, кстати. Не меняют дислокацию. Даже подозреваю, почему. Но это долго говорить. Ну вот и того, что у нас получилось сегодня. Уже дома. Грибные войска Беларусь ВКонтакте. Оставайтесь с нами на связи.